Друзья, всех категорически приветствую на своем канале Гараж. Вчера позанимался, да, заклеил, тут надо подгрунтовать пороги, заварил пороги, загрунтовать, выбокситничек, все, снял все до металла. Приехала у меня тут мордашка, да, еще кузовные детали на нее, телевизор, усилители, лонжерончики, да, то есть, видите, вот. Запчасти приехали, переходим к сварке. Морду я тут верхнюю часть всю, в принципе, спилил, высверлил. Вот. Осталось вот эту нижнюю часть телевизора высверлить, вырезать. Что хотел рассказать, да, по тайге. Ну, как бы это не тайга, это Нива 31, 2131, удлиненка, просто пятидверка. Я ее просто назвал тайгой. Каждому автомобилю, который у меня на канале, я теперь даю имя. Ну, вот. Фу, давайте расскажу. Это я делаю первый раз. Никогда я этим не... Ну, чтобы вот так глубоко залазить, я не залазил. Давайте-ка, наверное, расскажу сначала о том, где высверливается, что высверливается, да. Когда здесь мордашка стоит, да, то есть вот эта вот часть стоит. Блин, я просто уже все вырезал. Хотел вам показать, как, чтобы если бы вы меняли. В принципе, такого сложного. Я, короче, как это все заварю, я вам все покажу. Где обваривается, где... То есть вот это все я вам покажу. Потому что сейчас, как бы понятно, здесь ничего не будет. Кто надумает менять. Вот. Покажу... Здесь, наверное, давайте я с нижнюю рамку покажу, как вырезать, да, а там уже дальше, когда я сварю все, покажу сверху, как это все делается. Вот. Здесь у нас есть сварочные швы. Вот, смотрите. Вот здесь. То есть мы здесь болгарином отрезаем. Здесь пока я не понимаю, если честно, пока не понимаю. Вот здесь вот я высверлил, видите, 2 точки. Здесь как бы тоже они есть, вот с этой стороны. Здесь я понимаю так высверливать. Сверху пока не понимаю, но судя по телевизору, да, то есть здесь вот у нас обваривается эта сторона, и я думаю, вот эта сторона обваривается. То есть вот эта часть. Потом, когда сюда залазит, да, вот здесь вот. Пока, блядь, короче, я пока не понимаю. Я делаю это первый раз, никого не учу, ничего, все покажу. Вот. Сейчас я отрежу нижнюю часть, высверлю, отрежу там и покажу уже, что получилось. Вставки, наверное, делать не буду. Как обвариваю, как буду обваривать, просто покажу фон, да, то есть, ну, работаем, короче, работаем. С подготовкой пока стоп, надо все заварить. Тут у нас еще рамка лобового стекла. Видите, она тоже вся сгнила, я ее подрезал. Будем вот так отрезать и новую варивать. Вот. Короче, я работаю. Для меня это займет, я хрен знает пока сколько времени. Пока я первый раз это делаю. А для вас это прям чпонька вот так и все. Так, друзья, ну что, давайте расскажу. Вырезал я вот эту вот нижнюю часть куска, да. Это вот телевизора. Все, здесь все отрезал. Так, смотрите, вкратце вам расскажу. Так, здесь у нас сварочная точка, здесь сплошной шов идет, здесь сварочная точка, здесь сварочная точка, здесь сплошной шов, здесь сварочная точка, здесь сварочная точка. Здесь тоже все почистил, надо будет немножечко поравнять все это дело. Вот, это остаток от морды, да, которая сваривается с крылом, то есть это вот так здесь все это выглядело. Здесь аккуратненько сверлом высверливаем, сверло по сварным точкам, то есть вот так оно выглядит. Вещь офигенная вообще. Вот высверливать точки прям самое оно. Вот так вот. Так, здесь высверлили, зачистили, здесь зачистили. Вот здесь герметик надо будет убрать весь, новый герметик переложить здесь герметик переложить, изнутри герметиком, и все обработаем. Вот, здесь как бы все понятно. Сейчас я вам покажу по поводу морды. Сейчас я ее сюда установлю и покажу, как ее приваривать, прихватывать. И, ну, в принципе, короче, сейчас все покажу. Подкинул я лицевую часть, да, морды. Не лицевую, а внутреннюю часть морды, да, ее телевизор там, или как он называется. Так, вот смотрите, здесь у нас, видите, какой
зазорчик. То есть здесь надо будет немножечко его подтянуть туда и прихватить. Потому что как бы тут вот здесь, например, да, все нормально. То есть стянется, здесь все нормально. Обвариваться у нас будет все здесь. То есть вот здесь будет обвариваться вот этот кантик. Вот. Дальше поехали. Обваривается здесь. Обваривается сплошняком. Здесь все будет обвариваться сплошняком. Здесь будет сплошняком все обвариваться. Здесь, то есть прижмем щипцами. И полностью насверлим здесь отверстие. Вот так. Здесь насверлим отверстие. Здесь. Снизу здесь как-то здесь вообще маловато. Не заходит он туда дальше. Уже упирается. Вот. Сейчас отмечаю карандашом, где надо будет насверлить, да, отверстие. И насверливаем отверстие. Устанавливаем его плюс-минус, да. Прихватываем на точке. Да, то есть чуть-чуть прихватываем его. Здесь, кстати, вот видите, как-то более-менее вот здесь вот крепляется. А вот здесь вот немножко, как-то немножечко он в сторонку. Подогнуть его, наверное, сюда надо будет. Вот так. Почему-то как-то маловато. Блин, не знаю, почему так. Но вроде бы вот эта часть ровная, да? Хотя нет. Не ровненькая. Ну вот. Ладно, сейчас разберусь я с этим. Так, ну и в принципе и все. Сейчас не насверливаю, насверливать не буду. Здесь можно подобраться вот таким дыроколом. Есть у меня вот такой дырокол. Вот, купил. Вот, вещь хорошая, прям офигенная вещь. Чем вот насверливать, поставил, чпонька. Не везде, конечно, им подлезешь, но вещь хорошая. То есть, где можно подлезть, прям вещь незаменимая. Вот так вот. Ну все, друзья, сейчас я ее, короче, всю прошлепаю, поставлю. Обварю, вот, и покажу, что получилось. Думал, смогу, я сберегу нашу любовь, не упаду, больше сил дай, я удержу ближе тебя, ведь я так люблю, нету тебя, ой, сердце мое, ой, на любовь, ой, ты на ладу, я за всерьез, теряешь огонь. Да мне дала бы все твои трамблы, это финал, и я уже на ламе, лава налево, лава направо, сори, пардон, да, любовь пропала. А мне дала бы все твои трамблы, это финал, и я уже на ламе, лава налево, лава направо, сори, пардон, да, любовь пропала. Да-да, дала бы все твои трамблы, это финал, и я уже на ламе, лава налево, лава направо, сори, пардон, да, любовь пропала. Забываю о тебе, ты будто с краю. Ты не знаешь боль в груди, ведь мою снова love, но я все стираю. О тебе я не вспоминаю. Тишина, боль, сердце только травмы. Ты не биг-бой, оставляешь раны. И с тобой дошло все до финала. Сори, мама, но мне все дала бы. Все твои траблы, ты проиграл на моем счету баллы. Лава налево, лава направо, эту игру слил еще до финала. А мне дала бы все твои траблы, это финал, и я уже на лбе. Лава налево, лава направо, сори, пардон, да, любовь пропала. Да-да, дала бы все твои траблы, это финал, и я уже на лбе. Лава налево, лава направо, сори, пардон, да, любовь пропала. Первый день весны. На улице офигенная погода. Решил открыть ворота, чтобы все это проветривалось. Вот эта вся сварка, говносварка и туда-сюда. Друзья,
Мордашка заваренная мордашка. Здесь точками, здесь решил сплошняком. Не очень красиво, но будет более практично. Здесь обварили, здесь обварили, здесь внутри обварили, здесь обварили. Здесь обварили, здесь обварили. Здесь все обварили, здесь обварили. Короче, сложного, в принципе, вообще реально ничего нету. То есть в сварке, ну то есть в замене морды на Ниве сложного в принципе ничего нету. Но как бы это, надо еще посмотреть, когда я вот эту хреновину приварю сюда, и тогда уже будет понятно уже что как. Все, друзья, занимаюсь сварочкой, да, ввариваю сюда мордашечку. А там уже подсмотрим. Наверное, обработаю. Сейчас обработаю все. И потом уже варю мордашку. Все, друзья, конечный результат покажу, когда все заварю. Карджаджу, погоджу. Все, друзья, давайте. Шутки в сторону, надо, блядь, работать. Извиняюсь за мат. Take your time with me. Take your time with me.